общем, я иду смотреть на корову. У нас такое ветрище. Я не знаю, что там слышно будет. Наверное, в микрофоне тоже шипит. Ветер просто сумасшедший. Ну, как обычно у нас. Это как в порядке вещей. Я бегу глянуть на корову. В общем, знаете что? Сейчас загрузилось только видео по мобильному интернету, по Wi-Fi. Что-то Wi-Fi зафурычил. Загружается. Гляжу. Сбой какой-то. Осталось 3 часа. Осталось 2 часа. Думаю, ладно, пойду на корову гляну. Вышла сюда на огород, мобильный подключила, интернет включила. И за 4 минуты видео загрузилось. Сегодня мобильный интернет хорошо работает. А я на корову гляну. И микрофон, кстати, работает, если в приложение не входить. Там кусочек видео записался. Не знаю, какой-то сбой происходит. Я даже сейчас не знаю, будет оно работать. К нему или дотрагиваться нельзя, к микрофону. Или я не знаю, как правильно сделать. В общем, сейчас на корову погляжу и потом еще включусь. Хотела только что овода показать. Вот такой сидел на хвосте. Аж до крови покусал он. Видите? Аж кровь побежала. Такие да, кусючие. Немножко перевязала ее на свежее. Пусть пасется. Ох и ветер у нас, ох и ветер. Надеюсь, звук будет. Только шипеть, наверное, все будет. Только все шипеть будет. Ветер. Пусть спасется. Часа через 3 еще прибегу, гляну. Да, у нас уже время 12, наверное. 12 часов дня. Все, побежала я. Вырвала чеснока, лука. Вон, жуки орудуют. Сейчас забегу, быстро соберу их. Ой, припекает. Вот тут вот затышек. Не знаю, как там слышимость. Ну, за садом, вот тут за забором затышек. Ветра почти нет. Вообще ветер сильный. Пока я телефон включила, один гад улетел. Видите, что они делают? Вот эта роза. Такая ароматная, я вам передать не могу. Вот по грязи, вот это по сырому. Нельзя тут лазить, утрамбовывать. Ну а куда деваться? Этих гадов надо собрать. Вот этих паразитов. Ах ты гадость. Готов. Опа. Прям в кустах растет бурьян. Ну вот так лучше, когда он чуть подрастет, его потом легче вот так тащить. Потянула, и все, оно вытащилось. Уколола пальчик. Розы надо подвязать, подсохнет тут немножко. И надо подвязать. То ветром ломает. Собака. Вот видите, что сделали? Просто выели серединку. И все. Вот такие паразиты. Эти аленки и бронзовики. Ну, прелесть же. Ой. Да отламывайся, что ты, глянь. Ой, да что ж такое? Красота. Красота. Красотища. Вот эту срочно надо тоже связать. А то поломает. К вечеру, я думаю,
Видите, сколько уже он бурьянов мелких лезет. Из всех вот этих роз пахнет только вот эта самая ароматная. Вот эта вот. Но она и красивая. Да все красивые. Каждая роза красива по-своему. Все красавицы. Все красавицы. Вот эту ромашку сильно прям поколошматила. Мне так жалко ее. Это надо пообрезать. Думаю, в стаканчик поставить. О, еще где-то абрикос был. Последний, наверное, упал. Ничего нету. Все попадало. Вот это посеяла петунью, это вообще на какой-то калачик похоже. Это написано на пачке, было петунья. Но это вообще не петунья. Это какие-то калачики. Вот так и доверяй, что там написано.